Вау, огонь. Прикольно. Вот просто она мокрая, вот завтра. Так, Огонь, блин. больше не надо, пусть. Не, пускай это будет. Что бревен нам хватит, надо упаковать. Кто-нибудь все-таки настыкается. Ты тоже там блогером заделал? Я? Нет, он Андрей Александрович снимает. Вообще офигеть, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Вау. Короче, вот на острове мы. Кругом вода. Там вода. Куда ни погляди, короче.